Доброе утро. Сейчас у нас 8 часов утра. Early. Very early. That's my hun. That's my baby. Good morning, everybody. Oh, good night, everybody. Oh yeah, good night. Well, yeah, videos come out at 9:30 a.m. our time, so it's 9:30 p.m. or somewhere around that time. Так что у вас, наверное, добрый вечер. Доброго вечера вам всем, если вы смотрите это, как только видео вышло. Moon is still out. Oh yeah, наша луна, он там еще вовсю светит, луна. Мы сейчас в Детройте, чтобы зарегистрировать нашу машину. Потому что, как я уже рассказывала, регистрация... Why do they register your cars, like, you know, by your birthday, so you always remember? Yeah, you always remember. Чтобы ты не забыл... Yes, you always remember, you have to register every year. Oh, we don't have to have, what do you call them? A check car. Yeah, they don't check our cars. We just take our car in and they get our license. Registration for the car, and that's it. They don't look for oil or that's it. Or even license. Yeah, they don't look for your license. Здесь не нужно делать техосмотр, не нужно иметь права на самом деле. Fire extinguisher. That's what I'm trying to say. А, не нужно иметь ни, в общем, ничего в машине, ни типа ни огнетушителя, ни аптечки. Вот спокойно приходишь, регистрируешь машину. Главное, чтобы она была зарегистрирована. И так вот, хотела показать, какая здесь плаза, на самом деле, пустая. Вот это все вот эти вот здания. I don't know, the wind is too strong, yeah, but... Эти все плазы. Вот это вот большое здание было раньше Target. That was a Target. I know this was a video game store. Было видеоигры магазин. Теперь это все пусто. Right next to it. This beauty salon, это как бы типа салон красоты. Yeah, that's what I said. I'd be thinking of the Chinese front. Mm-hmm. They'd be laundering money through those things, but I've never seen a packed wig store. Right. I mean, that's a beauty supply, so yeah, but beauty supplies usually get Да. Wake stores. I don't ever see nobody in there. Сегодня так хорошо. They've been open for years. Right. Do you like this weather, honey? Mm-hmm. Сегодня это как-то влажненько, но тепло. Это вот? Look how short I am. Need a sit up. Oh, wow. Wickleman's. Huh? No, that's the name of the thing that was up there. Pretty bad. Not up here anymore. Oh. Вот там большое здание, там делают различные кухонные шкафчики. И вот все написано название, видите, здесь был what? Какой-то Wilkinman's. Кстати, вот такие тапочки дают, где делают тебе маникюр, педикюр. That's long pedicure. No, those flip flops they give you when they do your pedicure. Well, they're. Придурок какой-то ездит. Смотрите, какие украшения. Смотрите, какая шляпа. She looks like Stacy Chef. She does, right? Yeah, yeah. Now her hair and everything. Ой, смотрите, какая куколка. They're all like mixed and dark skin. Смотрите, какие сапоги. Чита. Да, вот такой вот бизнес салон красоты, но, видимо, тут продают все. Видите, так как такими салонами красоты обычно владеют, они даже свет не отключают.
такими салонами красоты обычно владеют, ну, как бы, азиаты, вот, то у них, видите, у них в магазинах все просто продается. Вот здесь вот парики, fashion, simple fashion. Fashion is my profession. Same, baby. No. Biggest. Там он делает страховку. Your nails, your hair. Full set. Делают... That's how much stuff to get stuff done. А, вот здесь, eyebrow, да. Eyebrow wax, pedicure. Написано, сколько сделать брови, сколько сделать ногти, сколько сделать, I guess, волосы, I don't know. Педикюр $25. Holy crap. Special pedicure for $20. А вот специальный маникюр, педикюр за $20, вернее, по скидке. Ужас, смотрите, какая у нее рука. Как прям Декстер, блин. Oh my gosh. Кто-нибудь может смотрит, кто делает ногти, вот смотрите. I don't know, maybe somebody's doing nails and вообще they can steal some. That one has a bow on it. It's so pretty. Вот на Декстера давайте посмотрим. Здесь магазин с большими, большие, написано 6XL, 6XL. Dang, that's like Sean and Benson. Right, Sean John. No, I mean like Sean. No, it says Sean, Sean John. Uh-oh, what time is it? Let's go over there and start waiting. Okay. We'll be back in a minute, guys. We gotta go register the car before people just start coming. Да, мы пойдем, в общем, ждать в очереди. Пока. Second one here. Вот сюда можно прийти и записаться, типа. There's a soldier's creed. That's the, like, the soldier's А вот это, типа, ну, что солдаты говорят, типа, клятва. That's what they live by. Вот по этой вот клятве они как бы живут. Американские солдаты. Serve the people of the United States and live the army values. I always place the mission first. I will never accept defeat. I will never quit. I will never leave a fallen comrade. Oh, look at them. I'm disciplined physically and mentally tough, trained and proficient in my warrior tasks and drills. Where am I at now? I always maintain my arms. Now keep that gun looking good. My equipment and my Да, вот здесь my arms, это не мои руки, это мое оружие. Мои, как бы, мое оружие. I'm an expert and I'm a professional. Я эксперт, I stand ready to deploy, engage and destroy the enemy. Я всегда готов, типа, уничтожить врагов. I am the guardian of freedom and the American way of life. I am. American soldier. Yeah, American soldier. Прикольно, то есть, вот вам, пожалуйста, там всякие бюллетеньки. Вот сюда приходишь и записываешься в армию. Написано, нельзя оружие с собой. Просто какие-то постеры. А? Yes, такие вот дела. Ну и вот так вот, наконец-то мы закончили. Таку. Получили вот так вот, I mean, like this. И вот, посмотрите, у нас наша бедная машинка. Oh. Вот у нас написано, видите, желтая наклейка с прошлого года, написано 2014. Вот в этом году будет, чтобы полиции было удобнее как бы смотреть, получается, да? Вот, то есть они смотрят на цвет, цвет наклейки. И вот наклейку клеите вот туда. Я уже в прошлом году вам показывал в старом видео. There we go. Let's go to 2015. Да, до следующего года, до июня. 18 июня следующего года наша машинка зарегистрирована. No. Все. Вот сюда нужно прийти за такими вещами. Let's go that way right quick. Okay. So we'll check my data out. We'll see, make sure she... I don't see the... Oh, I was about to play that. Let's see. Woo! It's hot. It is. Очень жарко. Сейчас всего 9 утра. На улице уже, наверное, не знаю, градусов 32.
32-33. I think the wave heat yeah. came here, heat wave came, got to Michigan. Короче, сейчас очень жарко, мы едем домой, мы сходили уже в два магазина, зарегистрировали машину, все узнали, все спросили. And that's my baby. That's my baby. It's my bitch. Ладно, поехали домой, я вам покажу, что мы купили. People live here. There. I mean, we didn't check it probably this last time. Or if someone's there, say, hey, you know, I used to live at this address, and I want to know if I just wanted to check and see if I had any mail. We tell them, good luck in the wintertime. They're like, huh? Yeah, good luck in the wintertime. Whoa, this house is empty. Dang, you didn't have to go to Dollar General for anything? Сегодня у Инели я кепку отобрала, потому что он сейчас на работе, ему кепка там не нужна. А, видите, здесь написано «Роснефть». Это нам папанька мой прислал. Вот, сегодня у нас почти 90 градусов. Сейчас показывают 89. Вот, то есть очень-очень жарко. Я, наверное, напишу это рядышком, если мне не лень будет. Сейчас я пойду... У нас сегодня какое? 16 число, да? 16 число. Мы сейчас зарегистрировали машину, вам показали. И... Сейчас Инель уехала на работу, поэтому я им сказала, что пойду прогуляться по делам, вот. Но заодно я по делам зайду в магазин и куплю ему что-нибудь ко дню рождения. Поэтому я с вами туда пойду, и вы тоже вам что-нибудь покажу, посмотрим, потому что в том магазине мы не часто бываем. Это называется Family Dollar, то есть это как будто бы Dollar General наш любимый, да, или там долларовый магазин. Там просто все как бы, ну, не очень-то дорого. Поэтому сейчас пойдемте с вами, будем выбирать что-нибудь ему в подарок. Сейчас я перемешала два вкуса. Это голубой пунш и вот мой лимон и огурец. Получился, вам на камере не видно, но там такой прям бирюзово какой-то очень красивый такой цвет получился. Но тем не менее, в общем, вот, чтобы сэкономить мне место, я набрала сюда водички и пойдем сейчас... магазин. В общем, да, мы с вами опять нормальным шагом идем по улице. Быстро, четко, с расстановкой. Сейчас велосипедист проедет. Видите, нисколько килограммов жира его не остановит от занятия спортом. Итак. Я уже встретила по пути мне, наверное, людей, две девушки прошли, и все сказали, что жарко. Вот, на самом деле очень жарко. Я в идиотской кепке, потому что мне вообще такие кепки не идут. Но тем не менее, мы пойдем в кепке, потому что мы не хотим никакого солнечного удара. Вот и все. Здесь школа, я уже вам показывала, недалеко от дома. Вот, поэтому... Сейчас мы пойдем в магазин. Здесь банк. Там вот еще один корпус школы строят.
Там, наверное, дует ветер очень громко. Но тем не менее. Вот она я. Все, пойдемте. Так, в магазине было столько народу, что я очень быстренько все схватила и пошла. Вот мы с вами купили всякой билиберды. Но ничего, мы все это красиво поставим, и Нель будет рад. В общем, сейчас пойдемте обратно. Зайду еще пару мест. И домой, потому что очень жарко, у меня под кепкой голова парится вообще. Вот. Еще, наверное, потому что кепка черная. Ну, посмотрим. В общем, пока мне так нормально. Да, такие вот заборчики. Тут, в принципе, никто ничего нету, не скрывает, не сильно не этот. Видите, заборы обычные, то есть никто не будет переживать ни за что в этом районе. Так, газон покосили красиво. Это дом на продажу. Вот этот вот. И следующий тоже, нифига себе. Это мама с ребеночком. Вот опять колдесак, который я вам показывала. Трясется, наверное, камера. Тут просто я так иду, мне еще тяжело. У меня из-за портфеля вообще как-то это... Ну, не портфеля, это торбы. Что-то как-то тоже перевешивается. Да. Смотрите, какой большой у них задний двор. Два мужика на мотоцикле. Круто, блин. Так, так, так. А, еще нужно зайти проверить почту, не забыть. А то Энели до сих пор не пришло его удостоверение личности. А ее, ну его нужно уже давно было нам получить, в принципе-то. Здесь огородик у ребят, у людей. Гриль большой стоит. Ладно, пойдемте еще зайдем куда-нибудь. Фух, всем привет! Я, по-моему, опять сгорела, да? Ну, не сильно сгорела, потому что я всего была сколько? Час, получается, на улице, и на мне была кепка. Сейчас вы меня не видно, потому что темно. Погодите. Короче, круто, да, я сходила в магазин с вами. Ничего вам не показала, ничего вам не рассказала. Так, конечно же. Сейчас, погодите. Фух, короче, жарко. И, конечно же, как только я зашла домой, солнышко пропало. Вообще отлично. Вам видно? Вообще нет солнышка. Супер. Я там спарилась на улице, значит, а тут солнышка нет. Ладно, пойду переоденусь. Или что, показать, что мы купили с вами? С вами, да? Я ничего не показала вам. В общем, купила я эти гейтерейды опять. Это мои документы. А, это мой гейтерейд. И купила всякие штучки, которые завтра буду... А, завтра, пока Энель будет на работе, я буду украшать, потому что завтра 17 число. А у него день рождения 18-го. Вот, так что завтра... Завтра днем, пока он на работе, будем что-нибудь тут делать потихоньку. Да. Ладно, все, пойду переодеваться, не знаю, и выпью чуть холодного, наконец-то. Все, пока.